Uh, ну, физично может это uh, В среднем где-то процентов 80 uh -huh. 80 процентов, но Опять же, тут тоже есть определенная градация вот. Кто-то бывает такой день Что не очень хорошо себя чувствует Погодные условия, какие-то эмоциональные Внутренние какие-то you know, переживания у человека Но тем не менее, даже когда человек Пребывает в состоянии негативного эмоционального состояния Мы стараемся на него как-то повлиять С целью вывода его в позитив uh -huh. вот. А так, ну реально 70 процентов я вот. И плюс да, это уже превратилось у нас в традицию, то есть люди этого ждут, люди этого хотят, люди получают результат и очень приятное послевкусие после вот таких вот занятий. То есть все спокойны, эмоциональный фон выровнен, а... давление нормальное, пульс нормальный, дыхательный ритм нормальный. Последнее питание сегодня буду читать немецкую. А мы уже, мы? Каждый уже? Заряд, а, да, а вы зранку? Же, конечно. Боже, какая вам велика повага. Каждое утро мы на полчаса начинаем раньше зарядку утреннюю. Вот, и работаем.